Надеюсь, вас позабавило. Играете в снежки? Мы с вами вступаем в марш 2026 года под бой военных барабанов. Мы поговорим о том, что происходит прямо сейчас. Меня зовут Том, вы смотрите канал «Сторожевая река». Я рад, что вы здесь. Большое спасибо, что присоединились. Хотел бы начать с прочтения 24-го псалма. «К Тебе, Господи, возношу душу мою. Боже мой, на Тебя уповаю, да не постыжусь, да не восторжествуют надо мною враги мои. Да не постыдятся и все, надеющиеся на Тебя. Да постыдятся беззаконующие в туне. Укажи мне, Господи, пути Твои, и научи меня стезям Твоим. Направь меня на истину Твою, и научи меня. Ибо Ты, Бог спасения моего, на Тебя надеюсь всякий день. Вспомни щедроты Твои, Господи, и милости Твои, ибо они от века. Грехов юности моей и преступлений моих не вспоминай. По милости Твоей вспомни меня Ты, ради благости Твоей, Господи. Благ и праведен Господь, посему наставляет грешников на путь. Направляет кротких к правде и научает кротких путям своим. Все пути Господни, милость и истина, к хранящим завет Его и откровение Его. Ради имени Твоего, Господи, прости согрешение мое, ибо велико оно. Кто есть человек, боящийся Господа? Ему укажет Он путь, который избрать. Душа его пребудет во благе, и семя его наследует землю. Тайна Господня, боящимся Его, и завет свой Он открывает им. Очи мои всегда Господу, ибо Он извлекает из сети ноги мои. Презри на меня и помилуй меня, ибо я одинок и угнетен. Скорби сердца моего умножились, выведи меня из бед моих. Презри на страдание мое и на изнеможение мое, и прости все грехи мои. Посмотри на врагов моих, как много их, и какую лютую ненавистью они ненавидят меня. Сохрани душу мою и избавь меня, да не постыжусь, что я на Тебя уповаю. Непорочность и правота да охраняют меня, ибо я на Тебя надеюсь. Избавь, Боже, Израиля от всех скорбей его». Какой удивительный псалом. Удивительный псалом. Ребят, как у вас дела? Давайте подведем итоги 2026 года, ведь прошло всего 2 месяца. Новый мировой порядок. Миру нужен Спаситель. И мы надеемся, что Спасителем, который нам нужен для повышения производительности, станет искусственный интеллект. Мы не знаем, так ли это. Мы просто не знаем. Компании смотрят на ситуацию изнутри и понимают, что мир не готов к тому, что скоро у нас появятся чрезвычайно мощные модели. Их развитие будет происходить быстрее, чем я предполагал. Это вызывает тревогу и стресс. Такие вот дела — это всего лишь 3 или 4 фрагмента, показывающих, какое безумие творится в этом странном мире, пока мы собираемся домой. Домой, чтобы предстать перед Царем царей и Господом господствующих, Иисусом. Если вы знаете Его, а если нет, то, пожалуйста, досмотрите это видео до конца. Это чрезвычайно важно. А вчера я попросил вас, ребят, сказать, из какой вы страны, если вы не из США. Я думаю, что в этом участвовали представители всего мира. Китай, Европа, все европейские страны. Япония, Филиппины, Россия, Новая Зеландия, Австралия, Мексика, Канада. Так много. И меня поразило количество людей из Южной Африки. Такое ощущение, что их было большинство. Наверное, если бы я вел подсчет по странам, то на первом месте была бы Южная Африка. Оттуда нас смотрят много людей. Но это было правда удивительно. И многие были рады узнать, что люди из стольких стран мира смотрят эти видео. Пока в эти последние дни мы с вами смотрим на Иисуса. Итак, 2026 год. Прошло уже 2 месяца. Я не мог сегодня придумать другое название для этого видео, как «Марш в марте». Потому что уже слышны звуки военных барабанов. Ближний Восток просто закипает, готовясь к войне. Все, о чем я сегодня расскажу, просто потрясет. Все готовятся. Не похоже на то, что война начнется в марте, как будто она начнется уже сегодня вечером, в любой момент. Вот насколько мы близки. Но что нас ждет в марте? И знаете, мы начинаем март с парада планеты и кровавой луны. И при этом я не склонен вкладывать свою веру в такие вещи. Я уже говорил вам, что я не привязываюсь к какой-то конкретной дате и не жду какой-то день. Конкретный день восхищения. Никогда, потому что если этот день наступит и пройдет, я не хочу разочаровываться. Я никогда так не делал и не буду.
Но когда вы видите, что планеты выстраиваются в ряд, а это, кажется, будет завтра вечером, в субботу, а затем во вторник будет Пурим. А еще в этот день произойдет лунное затмение, кровавая луна. Но знаете, нужно кое-что помнить. Израиль не увидит кровавую луну. Для меня это, мне кажется, важно. Но тем не менее, мы видим много всего в небе и много тревожных событий на земле. Я просто не свожу своих глаз с Иисуса. Я жду и бодрствую каждый день. Столько всего происходит. Зло в этом мире стремительно набирает силу. Вы ведь заметили, как быстро оно набирает силу? Землетрясения в разных частях света. Все знамения, которые Иисус называл, а еще предвестники голода, по Слову Божьему. И мы видим, как по всему миру распространяются лжеучения, как они проникают в церкви. Это просто невероятно. И знаете, как не печально это признавать, но я думаю, что Соединенные Штаты в каком-то смысле лидируют в распространении лжеучений в церквях. Там, где не проповедуют Божье Слово. Растут войны и военные слухи. Снова началась война между Афганистаном и Пакистаном. К этой теме мы еще вернемся. Но Иисус сказал, когда все эти вещи начнут происходить, смотрите вверх. Ваше искупление близко. Вот к чему мы пришли. И еще Иран пока тянет с ответом, молитесь. Это все, что я могу сказать. Пока Иран тянет с ответом, молитесь. Молитесь, зная о том, что грядет в этот мир. Глядя на все появляющиеся вещи, молитесь. Мы молимся за этот мир и за людей в этом мире, и хотим, чтобы как можно больше людей узнали о том, что для них сделал Иисус, особенно в эти последние дни. Нам очень важно распространять Евангелие. Пока мы здесь в ожидании Иисуса, это наша с вами задача. Итак, давайте начнем с этого. Китай предостерегает от поездок в Иран и призывает своих граждан как можно скорее покинуть страну. Сейчас происходит много всего подобного. Все готовится. Китай призывает своих граждан в Израиле усилить меры предосторожности. А затем мы узнали следующее от Times of Israel. Майк Хакаби, он посол США в Израиле, попросил передать сотрудникам посольства: если вы хотите покинуть Израиль, сделайте это сегодня. Если кто-то из сотрудников или членов их семей тоже хочет уехать, пусть делают это сегодня. Он написал об этом в электронном письме, отправленном сегодня утром в 10:24 по израильскому времени. Он также написал, что призыв посольства к сотрудникам, чья работа не связана с чрезвычайными ситуациями, покинуть страну, скорее всего, приведет к тому, что сегодня будет высокий спрос на авиабилеты. Постарайтесь купить билет в любое место, откуда вы сможете потом добраться до Вашингтона. Но в первую очередь нужно как можно скорее покинуть Израиль. И если Майк Хакаби говорит такое, значит, что-то надвигается. Они знают, что что-то надвигается. Канада призвала своих граждан немедленно покинуть Иран. А следующим поделился Амир Сарфати в Телеграме. Он сказал: послушайте, идет массовая эвакуация американских туристов из Израиля в Иорданию и Египет. А 2 дня назад в комментариях мне написали: помолитесь за нас завтра, то есть это уже было вчера, потому что мы собираемся отправиться в Израиль с группой из нашей церкви. И если Амир прав, то этих туристов эвакуируют в Египет и Иорданию. Он также сказал, что в крупных городах Израиля начали открывать бомбоубежища. В Беэр-Шиве в первую очередь. Это может начаться и сегодня. Может начаться через 2-3 недели, может начаться завтра или выходные. Я не знаю. Но сейчас такое большое скопление военной техники и военных. Что еще? Итак, вчера в Женеве состоялась встреча представителей США и Ирана. И знаете, по разговорам у них там 7 пятниц на неделе, но похоже на то, что переговоры прошли не слишком успешно. А вот что пишет Брикс Ньюс. А после переговоров по ядерной программе США остались недовольны предложенными Ираном условиями. А на следующей неделе США и Иран возобновят переговоры по ядерной программе, потому что думаю, что обеим сторонам нужно немного времени. А Beginning of Soros News делится следующим. Министр иностранных дел Ирана Аббас Аракчи в интервью информационному агентству IRNA News сказал следующее. У ядерной проблемы нет военного решения. Ведь другая сторона уже пыталась найти решение, но потерпела неудачу. Единственный способ решить нашу ядерную проблему – это диалог. И именно этим мы сейчас и занимаемся. Мы должны избегать слов и действий, которые усиливают напряженность и ослабляют дипломатию. По большинству пунктов, составляющих возможное соглашение США, понимание есть. И в заключение он сказал: у нас есть время, и нам нужно потратить его впустую. Нет, на самом деле последнее это я добавил, просто шучу. Последние слова он не говорил. Но да, при этом они хотят выиграть время.
Просто говорят и обсуждают, чтобы выиграть время. Высокопоставленный иранский чиновник в интервью телеканалу Аль-Джазира отвергает требования США. Цитата. «Мы категорически против демонтажа ядерных объектов, против передачи запаса урана и принципа полного отказа от обогащения». А ведь переговоры ведутся именно об этом, и Иран говорит «нет». Мы на это не согласны. Мы против. А следующее от иранского англоязычного канала Iran International в X. Переговоры между США и Ираном в Женеве были прерваны из-за того, что Вашингтон настаивал на полном отказе от обогащения урана и передаче всего обогащенного до 60% урана Соединенным Штатам. Об этом телеканалу Iran International сообщил иранский дипломатический источник. То есть они говорят ни за что. Мы ни за что не дадим Вашингтону наш обогащенный уран. Следующая публикация от Daily Iran в X. Ожидается, что завтра, то есть уже сегодня, президент Трамп соберет все заинтересованные стороны по вопросу Ирана. И к 15:00 по времени США, то есть 22:00 по времени Израиля, за час до закрытия торгов на Уолл-стрит примет решение. Это будет решающий момент. Многие люди предсказывают, что это произойдет в эти выходные, хотя я думаю, что может быть и нет. Но поглядим. Посмотрим. Трамп дал им 10-15 дней, и, кажется, 10-й день приходится на 3 марта, на Пурим. Иранский англоязычный канал Iran International также опубликовал это в X. Сегодня в пятницу высокопоставленный иранский чиновник заявил, что Иран никогда не согласится на приостановку обогащения урана, пока продолжаются непрямые переговоры с США. Ахмад Катами, имам пятничной молитвы в Тегеране, назвал президента США Трампа современным фараоном и заявил, что тот стремится навязать свою точку зрения силой, по сообщениям госсми. Но иранский народ не склонится перед силой. Исламская республика никогда не соглашалась и не согласится на приостановку обогащения урана. По его словам, вопрос о приостановке обогащения урана не обсуждается. Он добавил, что в случае конфликта победа будет на стороне правды. А еще, что иранцы предпочтут достойную смерть унизительной жизни. А следующее от израильского издания «Ньюспульс». Они пишут, ситуация накаляется. Все больше стран призывают своих граждан и сотрудников посольств покинуть Израиль. Сообщается, что в некоторых районах Израиля открывают бомбоубежища. Это близко. А дальше, вчера днем, Амир Сарфати опубликовал это сообщение в Телеграме. Он написал, что Китай только что опубликовал спутниковые снимки с аннотациями, на которых запечатлены все истребители F-22 Raptor на израильской авиабазе Овда. Каждый самолет помечен китайскими иероглифами на Weibo. На той же неделе Китай продал Ирану противокорабельные ракеты CM-302 «Суперсоник». И на той же неделе Китай сфотографировал все военные корабли, покидающие Бахрейн. Да, Китай действительно помогает Ирану. Почему? Потому что ни одна бомба, сброшенная на Иран, не будет сброшена на Китай. Ведь Китай хочет захватить Тайвань. Это одна из их целей. А дальше следующее от Буба Ньюс. Он говорит, пока мы ждем атаки Ирана, Израиль максимально ослабляет ракетный потенциал Хезболлы, чтобы северное командование не было так сильно загружено во время предстоящей войны с Ираном. Несколько часов назад ВВС Израиля нанесли удары по 8 военным объектам элитного подразделения Радван, группировки Хезболлы, на востоке Ливана. По данным армии обороны Израиля, 8 объектов в долине Бекаа использовались Хезболлой для хранения большого количества оружия, в том числе ракет, а также для подготовки боевиков Радван к запланированным атакам на Израиль. Я видел много новостей, особенно от бегининов Soros News, о вчерашних атаках на Хезболлу в Ливане. Вчера их было, правда, очень много. И Буба также говорит, было удивительно наблюдать за переброской F-35A и F-22 Raptor из США в Европу и на Ближний Восток. При этом F-22 в Израиле никогда раньше не появлялись. Ни во время кампании против ИГИЛ, ни во время военных учений «Голубой флаг», ни во время операции «Полуночный молот» в июне. F-22 Raptor никогда не базировался в Израиле для выполнения боевых задач до этой недели. F-22 – это платформа для подавления противовоздушной обороны противника. Он уничтожает системы ПВО, защищающие цели. Он нейтрализует радары, уничтожает зенитно-ракетные комплексы, уничтожает системы С-300 и С-400, которые Иран десятилетиями размещал вокруг Фордо, Натанза и Исфахана. F-22 – это не первый удар.
Он убирает с пути щит, чтобы дать возможность нанести настоящий удар. «Бум», — сказал Буба. Да. Удивительно. Мы живем в удивительное время. Молитесь за людей там и молитесь за наших солдат. А в это время в Хайфе, в Израиле, пришвартовался самый большой в мире авианосец Джеральд Форд. Поскольку США поддерживают Израиль в противостоянии с Ираном и растущей напряженностью на Ближнем Востоке. Так что Джеральд Форд сейчас там. Он пришвартовался. Заместитель командующего сухопутными войсками Ирана Аман Алла заявил: «Наши войска готовы быстро выдвинуться в любую точку страны, где будет замечена враждебная активность». Ссылаясь на приказ Верховного главнокомандующего Аятоллы, была модернизирована техника в соответствии с требованиями поля боя. Это произошло после прибытия на Ближний Восток авианосца Джеральд Форд. Такие вот дела. Вот что происходит в этом ожидании. Теперь давайте перейдем к следующему. Министр обороны Пакистана заявил, что между Пакистаном и Афганистаном идет открытая война. Все это произошло вчера. Афганское движение «Талибан» напало на Пакистан. Да, эти два парня воюют друг с другом, и я не могу понять, в чем тут смысл. Не очень разбираюсь в политике Афганистана и Пакистана. Знаю только, что они как будто бы немного не в себе, но молитесь за людей, которые там живут. Талибан заявляет, что нанес авиаудары по военной базе в столице Пакистана Исламабаде. Афганистан говорит, что наши войска готовы перенести боевые действия вглубь Пакистана, в том числе в Исламабад. Но затем и Пакистан нанес массированные авиаудары, в том числе и по Кабулу. А затем министр обороны Пакистана заявил представителям режима Талибана в Афганистане следующее: «Теперь между нами идет открытая война». Но после этих авиаударов со стороны Пакистана афганское правительство заявило, что хочет провести диалог для разрешения афгано-пакистанского конфликта. Это, наверное, разумно, потому что Пакистан – ядерная держава, а Афганистан – нет. Хорошо, землетрясение за последние 24 часа. 50 более 4 баллов и 18 более 5. Так что по сравнению с тем, что было несколько дней назад, они немного выросли. Как насчет того, чтобы взять меня за руку и вместе сходить в мир клоунов? А мы уже в этом мире, но сейчас официально заходим в эту рубрику. Это сообщение от i24 News. Лондонские исследователи превращают пивные отходы в основу для культивированного мяса. Вам не кажется это чем-то отвратительным? Они собираются использовать пивные отходы для производства культивированного мяса. Лондонские исследователи разработали метод, позволяющий превращать отработанные пивные дрожжи в съедобную основу для культивированного мяса. Это позволяет снизить стоимость и улучшить текстуру культивируемых продуктов. Хотите бургер с такой котлетой? В исследовании, опубликованном в журнале Frontiers in Nutrition, рассматривается возможность использования отработанных пивных дрожжей для питания бактерий, которые производят бактериальную целлюлозу, материал, используемый для выращивания клеток животных. Из бактериальной целлюлозы формируют листы, складывают их друг на друга и нарезают кубиками. А затем проверяют текстуру с помощью механического анализатора. По словам авторов, первые тесты показали, что текстура соответствует текстуре обычного мяса. Выращивая клетки на этой целлюлозе, мы придаем нашему мясному продукту более плотную текстуру. Ребята, я бы не смог откусить от такого куска. А в голове бы появилась картина этих протухших пивных дрожжей. Дайте мне нормальный стейк из коровы. Понимаю, я знаю, некоторым людям это не нравится. Некоторые люди веганы, и это нормально, я не против ваших убеждений. Но что касается меня, я люблю стейки. Я люблю стейки из животных. Просто я такой. Наверное, меня так воспитали. Я всегда был любителем мяса и картошки, а не сторонником выращивания мяса на целлюлозе из протухших пивных дрожжей. Это мир клоунов. Хорошо, давайте перейдем к комментариям за день. Комментарий от Джеффа. Я в шоке от того, что мы все еще здесь. Столько всего произошло, столько знамений. Но, друзья мои, мы призваны проявлять терпение, быть стойкими во всем этом, твердо стоять в вере в Господа и доверять Его Слову. Это наше свидетельство перед лицом этого насмешливого поколения. Скоро и очень скоро. Спасибо, Джефф, это хороший комментарий. Спасибо.
Комментарий от Шерон. Последние 2 дня я была в подавленном состоянии, без всякой видимой причины. Но когда я читала комментарии со всего мира, у меня на глаза наворачивались слезы радости. Спасибо вам всем. Это прекрасно. Да, я просто не мог поверить, сколько оказывается стран. И когда я увидел Китай, я подумал, ого, даже в Китае нас смотрят. Но мы с вами везде, по всему миру. Это действительно было нечто удивительное. Спасибо, Шерон. Комментарий от Крис. Я из Южной Африки. Проповедуй, Том, проповедуй. Мир должен знать, что времени осталось мало. Увидимся в воздухе, брат. Да, конечно, Крис, спасибо. Да, и много людей из Южной Африки. Равена или Раувена, не знаю, как правильно произносится. Доброе утро, я из Филиппин, сейчас 1:57. Мне нравится смотреть твои видео вместе с братьями и сестрами, которые тоже с нетерпением ждут Господа Иисуса. Я так рада буду встретиться с вами на небесах, мои братья и сестры. Люблю вас всех, Маранафа. Мы тоже тебя любим, спасибо за комментарий. Прекрасно, Филиппины. Комментарий от Натали. Привет, Том, я смотрю из Южной Африки. Я подписана на твой канал с 2023 года. Я наблюдаю и жду уже более 20 лет. С нетерпением жду скорой встречи со всеми вами, в вечности. Аминь. И это произойдет раньше, чем думают большинство людей. Я уверен, мы посмотрим. И что сейчас важнее восхищения, так это вопрос, знаете ли вы Иисуса? Что Он для вас сделал, и знаете ли вы, почему Он пришел на землю 2000 лет назад? Потому что Иисус, Он от начала, Он был всегда. Если читать и смотреть, Он всегда был с Отцом, но Он оставил небеса, чтобы прийти сюда. Потому что у всех у нас есть проблема, которую нужно решить. И Всевышний Бог дал идеальное решение. И это Божий Агнец, Иисус, который был заклан от начала сотворения мира. Иисус пришел сюда с миссией спасения, чтобы спасти меня и вас от нашей проблемы греха. И единственный способ, которым это могло бы произойти, это пролитие крови. Потому что, согласно посланию к Евреям 9:22, без пролития крови нет прощения грехов. Кровь должна быть пролита. Иисус оставил небеса, чтобы прийти сюда, рожденный от Девы и зачатый от Святого Духа. И Он совершал удивительные вещи в течение своей жизни, удивительные вещи, но Он пришел сюда как Агнец Божий. Он пришел, чтобы умереть. Я понимаю, что это жестоко, но на самом деле это самая невероятная история любви, в которой Иисус нас так сильно возлюбил, что добровольно пошел на крест, был пригвожден к Нему и пролил свою кровь. Чтобы от нас, тех, кто поверит в Его кровь, наша проблема греха была удалена так же далеко, как далек восток от запада. Чтобы мы могли быть омыты до бела, как снег, искупительной кровью Агнца Божьего, Иисуса. Вы знаете, как спастись. Вы хотите быть с Иисусом во веки веков, навсегда, в раю. Для спасения нужно поверить, сказать Иисусу: «Иисус, я признаю, что я грешник. Я знаю, что у меня есть проблема греха, я знаю, что за это нужно заплатить. И теперь я верю, у меня есть вера в Твою кровь. Ты заплатил своей кровью, чтобы спасти меня. Поэтому я верю в Твою кровь, что она избавит меня от греха, омоет меня до бела, как снег. Иисус, я верю во все, что Ты сделал на кресте. Я верю, что Ты был пригвожден к кресту, я верю, что Ты пролил свою драгоценную кровь. Ты умер, был погребен и воскрес в 3-й день. Мне нужен Спаситель. Я больше не хочу жить для себя. Мне нужен Спаситель, мне нужно решение проблемы греха. И теперь я знаю, что Ты — это решение. Поэтому я перехожу от неверия к вере в Тебя. И когда вы поверите в искупительную кровь Иисуса и в Его жертву на кресте, знаете, что произойдет? Вы будете спасены. Вы родитесь свыше, потому что Бог вложит в вас свой Святой Дух. Вы станете новым творением во Христе Иисусе. Вы попадете на небеса, либо во время восхищения, когда это произойдет, либо до этого события, если такое случится. Вы все равно будете с Иисусом во веки веков. И вся слава, вся хвала Ему, потому что все сделал Он. Дело не в нас. Мы не можем заслужить путь на небеса. Мы ничего не можем добавить к спасению. Единственное, что мы добавили в эту историю, это грех, с которым нужно было разобраться. Все дело в Иисусе. Вся слава принадлежит Ему во веки веков. Если бы вас спасали ваши дела, то вы бы заслуживали часть славы за свои добрые поступки. Но нет, вся слава во веки веков принадлежит Иисусу, не нам. При этом, когда вас пребывает Святой Дух, вы склонны делать добрые дела. Но это совсем другое. Вы не думаете, что я делаю добрые дела, потому что должен. Делаете добрые дела, потому что хотите внести свой вклад в спасение, чтобы оставаться спасенным. Но наши добрые дела к этому ничего не добавляют. Мы делаем доброе, потому что это Иисус, потому что мы понимаем, Ты умер за такого грешника, как я. Ты позволил прибить свои руки и ноги гвоздями к кресту ради такого грешника, как я. Я люблю Тебя, Иисус.
Если кто-то нуждается в помощи, я хочу помочь, ведь ты помог мне, ты спас меня. Не откладывайте это на потом. Это самое важное решение в вашей жизни. Если вы все это услышали и подумали, мне это не нужно, то вы этого и не получите. Если вы это послушали и думаете, что во мне больше хорошего, чем плохого, я просто буду полагаться на свою добродетель, которая приведет меня на небеса. Но она вам не поможет. Только через кровь Иисуса. Иисус умер, был погребен и воскрес ради вас, потому что Он любит вас. Но Иисус не станет навязываться и давить на вас. Это вы должны сделать выбор. Сделайте его сегодня. Сегодня день спасения. Вы не захотите быть навеки отделенным от Бога в месте, которое называется ад. Понимаете, Бог не создавал ад для человечества. Он предназначен для сатаны и его ангелов. Но если вы откажетесь от этого плана, от спасательной миссии, которая произошла 2000 лет назад, скажете: «Я не хочу в это верить», тогда вы предстанете перед Иисусом в судный день. И как бы это ни печально, Он скажет вам: «Отойди от меня, я никогда тебя не знал». И вы поймете это и не будете спорить. А вы скажете: «Я получаю по заслугам. Я слышал Евангелие, благую весть о том, что мои грехи были оплачены кровью Агнца. Я отверг это». Не отвергайте. Сегодня тот день, когда у вас может начаться новая жизнь. Хорошо? И сегодня утром во время своей молитвы я молился за каждого человека, который посмотрит это видео, включая вас. Поэтому, хотите вы этого или нет, но сегодня за вас молились. И если сегодня мы не будем восхищены, а вы меня знаете, для меня каждый день — это отличный день для восхищения. Но это зависит не от меня, а от Бога. Но если мы не будем восхищены сегодня, ребята, то, даст Бог, увидимся с вами завтра. Я люблю вас.